Добрый день! Сегодня в своем видео я хотела показать вот такие вот каминные принадлежности. Если у вас есть камин или есть друзья, знакомые, вы хотите сделать красивый, ценный подарок, можно им подарить вот такие каминные принадлежности. Разная ценовая категория, абсолютно разная ковка, на ваш кошелек, на ваше усмотрение. В данном варианте входит эта поленница. Можно красиво выложить дрова березовые, поставить возле камина, и будет очень красиво, нежно, приятно, особенно когда зима, согревать душу данный вид и тепло, которое излучает камин. Также есть вот такие вот в комплекте лопатки, совочки, щипцы. Вот, ну, как бы все это или частично использовать в своей практике. Кто-то использует, кто-то просто для декора ставит возле камина, пользуется, наслаждается внешним видом. Вот, в принципе, все, что я вам хотела показать и рассказать. Подписывайтесь на наш канал и узнаете много чего полезного и интересного для себя.